Здравствуйте, это репортер, я Алексей Коноплев. Вместе с нашей программой предлагаю вам создавать в ваших семьях новогоднее настроение. За 20 дней до Нового года Самара уже оказалась во власти хвойного десанта. Разношерстные елки готовятся стоять на каждом углу. Но лишь одной повезло оказаться в центре внимания московского режиссера. В кадр попали и рядовые самарцы, а также репортер, который узнал, какой сюрприз подготовил столичный гость и что ждут самарцы в следующем году. Скупой наряд этой 18-метровой елки совсем скоро сменится феерией рукодельного творчества. Облагородить праздничное дерево может любой желающий. Главное – вера в чудеса. Эта елка по-настоящему будет осуществлять мечты. Мы очень рады, что сегодня люди могут не только нарядить елку, но и поучаствовать в добром деле, помочь детям с первичным дефицитом. А для этого мы Красные привезли с собой подсолнухи, это такой логотип фонда подсолнух. Здесь написано «Добрые пожелания людям», а с обратной стороны человек, который сделал вот пожертвование, может написать свое пожелание городу, стране. И вот таким вот этот, этот, шарик на главной елке города будет висеть до конца, так сказать, пока елка будет здесь стоять. Внести свое дизайнерское видение в елочный декор реально в любое время, но только в минувший вторник. Это можно было сделать под объективами десятка телекамер столичной кинокомпании. Графисты, операторы, продюсеры и режиссер приехали в Самару, чтобы запечатлеть щедрых горожан с елочными украшениями. С городом они уже знакомы. Здесь снимали и вторую, и третью часть кинофильма «Елки». Возникла идея вместе наряжать елку. Чтобы это было интересно, мы впервые в России делаем сейчас такую вещь, как 3D-фото. И сегодня те, кто принесли свою игрушку, жители города, они получат возможность сфотографироваться на этой 3 d и на сайте елки найти свой файл, себя увидеть и свою игрушку на елке. Креативная акция пройдет еще в девяти городах России, но именно Самаре выпала участь стать первой в этом списке. Сложная техника тоже дебютировала на свежем воздухе. До этого 3D-фото испытывали лишь в павильоне на актерах «Елки-3». Результат превзошел все ожидания. Зрелищную панораму с не меньшим размахом обещают повторить и в Самаре. 48 фотоаппаратов, то есть они эффект того, что они одновременно производят фото, фотосъемку, именно в, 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 секунду, да, то есть э, любое движение, любое замирает и можно увидеть как матрица со всех сторон. После небольшого теста 48 камер навострились на пятерку смелых добровольцев. Два прыжка и неповторимое фото готово. Правда, увидеть его получится не скоро, но желающих это не убавило, а эмоции первопроходцев говорят сами за себя. Это было невероятно круто, здорово, и вообще почаще бы так. Да. И не знаю, я всем посоветую обязательно так же прыгнуть, и я обязательно зайду на сайт и посмотрю, как это круто было. Тем временем на елку уже поднимались первые украшения. Предстоит пробыть здесь до Рождества, возможно, и дольше. Вслед за самодельными игрушками вешают первое пожелание самарцев в будущем году. Написала, что желаю мира и добра. Это основное, на мой взгляд. И на сегодня у меня все. С наступающим Вас Новым годом и фильмом. Пока!